короче, такая ситуация. У меня какая-то камера выключилась, а Тём поехал, он, короче, в дерево уехал, и у него получилось ЧП. Сейчас я пойду к нему проверять, что у него в порядке. В порядке ли он? Я беспокоюсь больше за велика. С великом. Тёма! Чнись, Тёма! Чнись! Чё? Чё с тобой? Ты что, в дерево въехал? Да, сам видел. Да, Лили. Он, короче, знаете, ребята, он так поехал и в дерево. И да не успел затормозить. Вот тут видно, он хотел... А, вот его, видите, следы? Он, видно, вот так дрифтанул, в бок въехал. Я просто не видел, как он упал. Я видел, что он в дерево поехал, я отвернулся. Вот то, что он упал. Все, давайте поднимать велик. Велик. На велик. Я шучу, я сейчас помогу. Сейчас камеру, ребят, поставлю, чтобы она нас снимала. Все, ребят, сейчас заберу. Тем, возьми камеру. Ага. Я, наверное, вырубила просто. Да, там вырубился. Капец. Сейчас Я еще головой об дерево. Тёма, Туда. возьми камеру снимать. Вот сейчас оттуда. Вон оттуда. Так Вот так. Вот ты же хотел проверить. Вот ты. Кто там, Тёма? Ладно. Это просто было капец. Ну, я вот здесь уехал туда и прям в дерево. Сейчас Костя поедет. Вон едет уже. Чпэ. Поехал. Теперь капец больно. Пробовал головотрясение. Ну, короче, сознание я потеряла. Сейчас нормально. Я не знаю, что. Кость! Сколько я минут лежал? Сколько я минут лежал? 15 минут. Охренеть. Помочь? Что, я прокатываться? Сами видели? Вот сюда вот, я сюда вот, вел привези. Я скучусь. Главное, опять в ЧП не попади. Я пока смотрю тут мусорку. Так ты же оттуда поедешь. Тёма, оттуда! Ты съехал оттуда. Ты съехал отсюда, ты же упал. Нафиг. Так лучше оттуда съехать. Ну ок. Потом поедешь. Чё, Потом поеду оттуда. Всё, давай. Юху! Ё-моё, чуваки, дождь пошел. Чуваки, дождь пошел. Дождь пошел. Там чувак какой-то. А он взрослый. А? Это кто?
прикинь, это тот, который шалаш построил на каюк. Он спустился. Ребят, мы сейчас уходим. Давай пока спрячемся, пошли посмотрим за ним. Я пошел посмотрю, где. Он туда пошел. Туда пошел. Валим. Сваливаем? Сваливаем? Дождь пошел. Вся камера намокла. Жалко ее. Поставьте лайки, дождь пошел. Мы не можем пока. Напиши, у нас камера съедет. Что делать, Тём? Я скатываться буду. Давай. Так. Так сразу ты бежишь, и я спускаюсь. Сначала ты бежишь, я спускаюсь, иди вот туда, к горке, как я буду. Мы, короче, вчера под каким-то балконом нашли 50 рублей. Мы потом еще туда пойдем, да, Тёма? Если дадим деньги, я пойду и сниму, что мы там покупали. Да, Тёма? Сейчас. Все, давай, газуй. Ставьте лайки. Да пофиг, я тут стою. Так я отойду. Так они видят. Не видят, я на тебя камеру направлю. А? О, а куда спускаться? На тот камень. Вон на тот большой. А. Все, давай, сейчас пусть. Все, все, можешь ехать. Все. Йо! Что я туда? Прямо туда? Приезжали быстрее. Все на майке, пацаны. Хваткая вообще была идея сюда ехать. Ну, чуваки, такое. Я обещал, 5-ю часть обещал. Месяц прошел. Это девочка хотела чуть бы